до июня. Ждем, когда же начнет светлеть. Подшумели вдвоем теплее на продрогшей дневной земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый, у меня лишь она одна. Пахнет в хате квашнёй дымом, за порогом бурлит весна. Старый кажется, каждый пусть беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ — выступать! Вперед! Снова рядом в сырой шинели светлокусый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В окружение попал подошвой наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, пробирались по черной ржи, по воронкам и буеракам сквозь смертельные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славою жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? И ее тело своей шинелью укрывало я, зубы сжав. Белорусские ветры пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Где-то в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй дымом, за порогом крулит весна. И старушка в цветастом платье у иконы зажгла свечу. Я не знаю, как написать мне, чтоб тебя не ждала она.